В старой части города Ухты улица Горького – одна из самых уютных и красивых. Это своеобразный уголок детства. Любимым местом отдыха горожан стал отреставрированный детский парк имени Генриха Корчевского с качелями и аттракционами. А из окон дома, живописно расположенного среди берез и сосен, доносятся звуки музыки. Это школа, где рождается искусство, где познание мира и язык общения – Ее Величество музыка. И я приглашаю вас заглянуть в этот удивительный мир, сотканный из звуков. Жить в мире музыки и чувствовать каждый ее оттенок прекрасно. Человек, одаренный душевно и понимающий значение музыки в нашей жизни, поистине счастлив. Загадочный мир музыкальной школы наполнен многообразной палитрой красок, гармоний, чарующих мелодий. В этих стенах царит атмосфера вдохновения и волшебства, торжества аккордов и звонких детских голосов. Здесь видится жизнь в новых тонах и красках, а игра на инструментах – целая наука. Здесь живет язык души и мелодия чувств. И каждый ребенок учится чувствовать сам и учится понимать чувства других. Им выпало счастье расти под сенью славной истории. Музыка – всего 7 нот и бесконечность возможностей. Учителя, преподаватели музыкальной школы номер 1, где каждый второй – выпускник этой школы. Это не просто коллектив, способный создать и сохранить атмосферу высокой ответственности и требовательности. Это не просто профессионалы с обширной эрудицией, владеющие методиками музыкального обучения. Это рыцари детства, хранители уникальной духовной среды. Рыцарь, по словарю Даля, честный и твердый ратователь за какое-то дело, самоотверженный его заступник. Они принадлежат к великой расе педагогов по призванию, для которых подлинная жизнь – это уроки и ученики. Они не могут быть иными, будучи музыкальными внуками и правнуками учителей с большой буквы, тех, кто 70 лет назад начал великое дело создания Ухтинской детской музыкальной школы. Ухтинская детская музыкальная школа номер 1 была открыта в 1952 году. Яркий след в ее истории и становлении оставил венгерский композитор, талантливый, эрудированный педагог, член Союза советских композиторов, кандидат искусствоведения Павел Филиппович Вейс. В 1937 году Павел Филиппович Вейс разделил печальную судьбу многих советских людей. Пережив десятилетия сталинских лагерей, он был сослан на север в город Ухту. Ни годы, ни беды не сломили этого большого человека, не погасили жар его души, любви к жизни и к музыке. По его инициативе были открыты первые классы будущей музыкальной школы номер 1. Человек высокой эрудиции, владеющий свободно 7 языками, читавший в подлинниках русскую и западную литературу, он был эталоном культуры для преподавателей, учащихся и жителей Ухты. Человек разносторонних дарований, сочетавший доброту с требовательностью, труженик и учитель. Он интересно вел уроки сольфеджио, специального фортепиано, его уважают и помнят все поколения выпускников. Становление и развитие школы связано с именем директора Александра Георгиевича Скрипника, заслуженного работника культуры Коми АССР, руководившего школой с 1954 по 1978 годы. В 1961 году школа из деревянного барака переехала в специальное здание по улице Горького. В 2015 году школу возглавила Швигель Татьяна Вячеславовна. С ее приходом жизнь школы наполнилась дыханием современности.
Совершенствование процесса обучения в дополнительном образовании началось с внедрения информационных технологий: компьютеры, видеопроектор, интерактивная доска. Презентации становятся гибкой моделью организации учебного процесса на уроках, семинарах, в творческих проектах. На современном этапе жизни школы задачей педагогического коллектива становится введение детей в мир музыки посредством технологий, активизируя связь между прошлым, настоящим и будущим для сохранения культурного наследия. Непростым, но достаточно интересным опытом овладели преподаватели в период самоизоляции. Был освоен совершенно новый формат построения образовательного процесса. Преподаватели мотивировали детей на участие в онлайн-конкурсах, где они становились лауреатами и дипломантами. 20 методических разработок, творческих проектов, лекций, концертов за последние 2 года было проведено и подготовлено коллективом совместно с учениками. Пройдет время, и мы будем вспоминать об этом периоде как о новом, необычном опыте, как об испытании, которое мы с честью выдержали. В 2019 году зданию нашей школы присвоили статус объекта культурного наследия регионального значения. За счет средств, предусмотренных для реализации национального проекта «Культура», у нас появилась возможность приобрести музыкальные инструменты и оборудование, необходимое для комплектации концертного зала школы. Мы приняли решение о проведении капитального ремонта концертного зала. Главной задачей для нас было сохранить историческую, архитектурную и акустическую составляющую этого уникального зала. Обратите внимание, потолок имеет выгнутую форму, что значительно повышает акустику помещения. В простенках располагаются круглые медальоны с лепниной, посвященные древнегреческим музам. По периметру зала проходит декоративный лепной фриз, украшенный иониками, и карниз с модульонами, состоящими из стилизованных листьев аканта. Интерьер зала выполнен в стилистике советской неоклассики. По индивидуальному заказу были изготовлены концертные кресла, изящные в стиле рококо шторы со стеклярусом и новый концертный рояль отечественного производителя Михаил Глинка. Вот такой замечательный подарок мы сделали к 70-летнему юбилею нашей школы. Яркую страницу в истории школы вписала заслуженный работник Республики Коми Ольга Валерьевна Шаты. С 1999 года она руководит оркестром русских народных инструментов, история становления которого началась в далекие 70-е годы прошлого века. Это было начало приобретения инструментов, поиск увлеченных педагогов, влюбленных в свое дело, и одаренных детей, желающих играть на домрах, балалайках, баянах. Сегодня оркестр русских народных инструментов находится в расцвете творческих сил. Ольге Валерьевне удалось сплотить детский коллектив, найти индивидуальный подход к каждому ученику, прививая юным музыкантам любовь к своему инструменту и коллективному музицированию, воспитывая в них трудолюбие, развивая сценические качества и артистизм. Оркестранты вместе с руководителем, творчески одаренным дирижером, хорошим организатором Ольгой Шаты добились значительных результатов. За последние 3 года 11 раз они становились лауреатами первой степени в международных и всероссийских конкурсах. Программы, подготовленные и исполняемые оркестром, всегда отличаются тонким художественным вкусом, разнообразием форм и оригинальной интерпретацией произведений. В основе репертуара направление на изучение и пропаганду лучших образцов классического и народно-инструментального искусства. Коллектив исполняет и лучшие образцы современной музыки, великолепно аранжированные для оркестра русских народных инструментов ее руководителем Ольгой Шаты. Каждый год они удивляют и радуют слушателей новыми программами. В 2019 году в Москве на всероссийском конкурсе «Москва верит талантам» 1500-тысячный зал комплекса Измайлова бурными овациями провожал выступление коллектива на гала-концерте. Творческая деятельность талантливого музыканта Ольги Валерьевны Шаты была неоднократно отмечена почетными грамотами, благодарностями. В этом же году ей присуждена премия правительства Российской Федерации «Душа России» в номинации «Народное творчество». В 2020 году звание «Заслуженный работник Республики Коми».
30 лет заведующей теоретическим отделением является Любовь Федоровна Пухальская, творческий, заинтересованный в своей работе педагог. Она находится в постоянном поиске, реализуя себя не только в учебном процессе, но и в методической и концертно-просветительской деятельности. Звание лауреата первой степени в республиканском, всероссийском и гран-при в международных конкурсах принесло написанное ею методическое пособие для дошкольной группы «Шаг за шагом по ступенькам». В 2019 году во втором республиканском конкурсе «Лучший преподаватель детской школы искусств» Любовь Федоровна становится лауреатом первой степени. В 2019 году присвоено звание «Почетный работник культуры Республики Коми». 27 лет передает знания, любовь к музыке своим ученикам Ольга Александровна Долинина. Ольга Александровна работает в детской музыкальной школе номер 1 с 2014 года, является заведующим фортепианным отделением. Неутомимый и неравнодушный педагог за небольшой срок сумела создать свой класс. Обучая детей фортепианному ремеслу, она старается увлечь каждого ребенка, развить в нем творческое начало, отшлифовать все лучшее, что вложила в него природа. За последние 3 года ее ученики становились лауреатами всероссийских и международных конкурсов. Ольга Александровна активно включилась в методическую работу отделения, ежегодно проводит открытые уроки для коллег в городе, которые отличаются методической обоснованностью, высоким образовательным уровнем. 3 дипломами лауреата на всероссийских интернет-конкурсах отмечены методические разработки преподавателя. В 2021 году в республиканском конкурсе профессионального мастерства педагогических работников «Мастер своего дела» Ольга Долинина становится лауреатом первой степени в номинации «Педагогическое мастерство». Образцовая вокально-хоровая студия «Северная жемчужина» детской музыкальной школы номер 1 – особый мир детства, сотканный из любви, доброжелательности, усердия, работоспособности преподавателей, детей и родителей. Любовь к хоровому пению, стремление к познанию языка музыки, самого прекрасного из искусств, объединяет мальчишек и девчонок разных возрастов от дошкольной группы до выпускного класса. Студия, в самом названии заключен синтез певческого и актерского, танцевального и сценического начала. Здесь учат безупречно чувствовать стилистику авторов, сопереживать и творчески преображать, не разрушать ансамбля и донести до слушателя то, что заложено в музыке композиторов. Выйти на сцену не просто спеть, а всегда продумать, прочувствовать, пройти вместе с персонажем целую жизнь. В коллективе полноценно развивают ансамбли и раскрывают индивидуальные способности каждого ребенка. Здесь руководитель – талантливый, энергичный и целеустремленный преподаватель, которого отличает высокий профессионализм, любовь к профессии и детям – Светлана Прокопьевна Карипанова. Профессиональная кредо педагога – учить так, чтобы зажглась новая звезда, и ученики верят ей. Отсюда вышла на звездный путь Ольга Селиверстова, ныне солистка Большого театра России. И сегодня здесь постигает азы вокального мастерства Валерия Верногорова, финалистка телевизионного проекта «Ты супер», лауреат первой степени «Юное дарование» 2021 года. Коллективы вокально-хоровой студии и солисты – постоянные участники городских и республиканских мероприятий, благотворительных концертных программ, многочисленные лауреаты и призеры. За последние 3 года 58 дипломов лауреатов республиканских, всероссийских и международных конкурсов. Большую часть времени проводят ребята в музыкальной школе на индивидуальных занятиях с преподавателем, совершенствуя свое мастерство. Каждый находит себе инструмент по душе. Никакие самоучители не научат играть на скрипке, домре, гитаре или баяне. Есть много профессиональных секретов и тонкостей, о которых невозможно говорить или писать без показа на инструменте. Это весьма важный и ответственный период, при котором правильные ощущения передаются из рук в руки, от педагога к ученику. Ярким событием 2021 года стали выступления Трефиловой Юлианы на сцене Театра оперы и балета Республики Коми с симфоническим оркестром в концертном проекте «Таланты 21 века». Лауреаты межрегионального конкурса «Юное дарование» Кузнецов Владислав,
Алехина Нина. Алексеев Михаил. К столетнему юбилею Республики Коми в школе состоялась третья открытая городская олимпиада по сольфеджио «Музыкальный лабиринт», в которой приняли участие 54 конкурсанта из музыкальных школ города и района. Ребята показали свои яркие творческие способности в сочинениях песен на стихи поэтов республики и соревновались в чистоте интонирования известных песен коми-композиторов. Познавательно прошел урок по предмету слушания музыки по теме «Национальные традиции и культура Республики Коми» в классе преподавателя Елены Станиславовны Алтуховой. Изучение коми-фольклора, обрядов и традиций – это воспитание в детях любви к народной музыке, поддержание интереса к культуре и традициям коми-народа. Народный коллектив «Ансамбль старинной музыки «Интермеццо», руководитель Екатерина Лиманская, принял участие в фестивале искусств «Звуки Пармы», посвященный столетнему юбилею Республики Коми в детской школе искусств в городе Сосногорске. Главная задача педагога – найти способы заинтересовать ученика обучением игре на инструменте. Игра в ансамбле – интересное и увлекательное занятие, вызывает у учащихся неподдельный интерес. Творческая атмосфера этих занятий приносит радость совместной работы, воспитывает дисциплину, чувство ответственности перед партнером за результат общего труда. Коллективное музицирование привлекательно тем, что каждый ученик, независимо от уровня его способностей, имеет возможность поверить в свои силы, приобрести опыт публичных выступлений, приобщиться к концертной деятельности и реализовать себя на сцене. Успешные концертные выступления, общение с публикой посредством музыки помогают детям осознать смысл обучения в музыкальной школе. Ансамбль скрипачей – это всегда ощущение торжественного праздника, яркий репертуар, синхронное ведение смычков, увлеченность исполнением. Коллективы, а это младший и старший состав ансамблей скрипачей, лауреаты городских, всероссийских конкурсов, принимают активное участие в концертной жизни школы, успешно представляют свои программы на многочисленных площадках города. Интересна концертная и конкурсная деятельность коллективов. Ансамбль «Камерата», руководитель Екатерина Лиманская, концертмейстер Анжелика Мелехина. Инструментальное трио «Юла», гитарный ансамбль «Либер Групп», руководитель Наталья Лебедева, дуэт «Романтик», руководитель Ольга Шаты. Юные музыканты настолько ярко проявляют себя в игре на различных инструментах, им так нравится выступать в ансамбле, что не вызывает сомнения, что их наставники не просто хорошие учителя, а настоящие миссионеры музыкального просвещения. Высокий профессионализм и богатый внутренний мир музыкантов народного коллектива ансамбля старинной музыки «Интермеццо», лауреата всероссийского конкурса камерно-ансамблевой музыки «Созвучие» позволяет сказать: «Великая вам миссия дана, дар гениев нести через века». Домой пора! Каникулы! Все приходящее, а музыка вечна.